Ты опять уедешь уже? Дай мне что-нибудь. Можешь дать мне что-нибудь такое вот? Кусок мяса, там, не знаю. Мясо? Что, прекратилось бы уже. Хватит уже этого бесконечного икания. Нетушки. Колдунетушки. Вот ты сволочь. Какие колдунетушки, а? Вот такие вот нетушки. Дурила. Колдунетушки. Если бы я... Ты подожди. Папа, Придумал себе тоже колдунетушки. Нетушки. Понял, что сказал, да? Вы меня обескураживаете вот этим. Ты вспомни, что ты сделал-то. Что? Наблевал на 700 бэху. В любом случае, есть теплая компания, видео. Посмотреть не будем. Вот этот чувак, он диджей. Да, вот диджей по-любому. Я вижу, что он диджей, он всех снимает. Лёва, сними меня, да. Здравствуй. Не надо, Зачем? не надо, Зачем? не надо. Что ты не портишь мне карьеру, я хочу сделать карьеру. Слава. ТВ. Мутей, да. Тогда посмотри на Чувак, него. чувак, я тебя боюсь, ты меня... Он выглядит... Ты иди, да, уж.